Всем привет! Владельцы загородных домов часто сталкиваются с проблемой, как затопить печь так, чтобы дым не пошел в помещение. Сейчас мы вам покажем, как разложить дрова, чтобы этого не произошло. В самый низ укладываются большие поленья, затем мельче и на самый верх уже щепки и береста. Поджигать дрова лучше газовой горелкой, тогда они загорятся с первого раза. Такой способ позволяет пробить воздушную пробку в дымоходе, и печь не дымит.